Да, я знаю, это такой код в этом писсуарном симуляторе. Дорогие друзья, я здесь прокачан до боженьки, не до боженьки, конечно, не до профессионала, так точно. Смотрите, хопа, видите, сколько у меня пчел? Не открыта даже самая последняя локация. Почему микрофон от меня так далеко? Давай поближе, вот. Так я же могу его вытянуть тупо нафиг. Вытягиваем микрофон. Только он упадет, блин. Надо как-то, короче, перевеситься. Нет, я не прошу повеситься. Короче, забейте. Так. Так, надо, короче, что-то забрать. Давайте заберем Ставбери, не знаю там. О, господи. Так, что тут у нас? Это квесты. Так. Здесь да, это странно звучало. Сейчас, здесь, короче, вышло обновление. Здесь, короче, переместили нашу Honeybee. Да, ваш Гуфкуф, если вы его смотрите, он вам про это ничего не рассказал. Тут, короче, переместили пчелу. Ну, пчелу, короче, Honeybee. Да, именно ее переместили сюда. Это, короче, трэш. Давайте, короче, сейчас куда-нибудь еще отправимся. Давайте, в принципе, пособираем на перчиковом, наверное, поле. Так, давайте-ка заглянем в этот магазинчик. Смотрите, я могу вот это, конечно, себе купить, но у меня 50 миллионов нету. Да. А у меня типа эти разновидности пчел не ушли. О, так это же замечательно, дорогие друзья. Это же офигенно. Так, ну роу джельки я не скоро получу своим. Что-то мои пчелы тут зависли, ладно. Так, извините, дорогие друзья. Походу неполадки с интернетом. Окей, гайс. О! Ух, мои пчелы пришли. Я не знаю, что, в принципе, еще тут можно вам показать. Вы, наверное, уже профессиональные, опытные игроки. Но тут есть всякие карты, короче. Всякие там 20-е, 30-е, 45-е, которых нет. Да. Ну, а здесь, в принципе, такой профессиональчик. Не профессиональчик, но не до профессиональчик. Ну, если вы понимаете, о чем я. Так, давайте-ка, в принципе, соберем бесплатный медик. Да что у меня пчелы подлагивают? Вот, 42 тысячи меда. Это мало, конечно. Я за сегодня насобирал 85 миллионов. Офигеть, да, а за всю игру 1 миллиард 58 миллионов. Подожди. А, блин, я думаю, мой друг здесь подключился. Ну, вот. Это какой-то The Alina Cat. А, ребята, теперь рекламочка моего канала. Ладно, шучу, никакой рекламы не будет, я не умею делать рекламу. Ну, что тут можно показать? 35 уровень. Кокосовый крабик. Не видите его? В смысле не видите? Так вот же он. Ой. Извините, сэр. Я сдох. Это замечательно. О, господи, я чуть с кресла не сдох. Не вывалился. Сколько у меня видео идет? Просто забейте, сейчас я буду. Че я буду? А ничего я не буду. So, yeah. Так, что у меня есть? Ничего нету. Понятно. Ребята, кстати, напишите в комментах, какую мне здесь купить пчелу. На какую накопить, точнее.
вот этих сразу, на вот эти две, синие и красные, на вот эту вот подарочную пчелу или на собаку все-таки. Напишите обязательно в комментариях, я обязательно все прочитаю. Да, потому что, ну, это реально сложно как-то, знаете, все копить. Я впервые, блин, мошка, отстань отсюда, пошли в жопу. Вылетела немножко, короче. Ладно, забейте. Я вообще сам с собой разговариваю, поэтому это видео не выложится на YouTube, поэтому давайте заберем росточек, что ли. Так, отлично. Ой, так его полгода ломать. Ребята, зачем я потратил свои тучки? А хотя, ну, там я забрал глиттер и энзим, это самое дорогое. То, что я потратил, на то, что я потратил 3 штучки этих тучек, я уже задолбался говорить. Это реально трэш какой-то, так. Почему такое эхо, кстати, остается, я не понимаю. Почему такое эхо остается, поэтому, да, надо поставить лайк прямо сейчас, да, печь. Короче, вы все, надеюсь, поняли? Так, этот росток я ломать долго не буду, наверное. Так, чуть-чуть пацану помогу. А, это девочка. Ну ладно, насрать. А я могу еще одну такую купить? Нет, не могу. Жаль. Очень жаль, на самом деле. Так, я 2 раза промахнулся мимо прыжка. Отлично вообще. Да господи, что ты слетаешь раньше времени? Так, кого бы мы с вами убьем? Да блин, микрофон, развернись к моему лицу. Во, вот так нормально, думаю, будет. О, господи, почему так шея болит? Так. Какие площадки мы еще... А, точняк, смотрите, это подсолнуховое поле, это опять подсолнуховое. Ну, конечно, это же все подсолнуховые поля. Короче, забейте, сегодня у нас будет чисто фарм. Чисто фарм, чисто фарм, чисто фарм. Так. Потом Вы слышали глоток? Нет, не слышали? Ну ладно. Так, давайте-ка, в принципе, пособираем на перчиковом, на идеально перчиковом поле. Он реально классно выглядит. Да, ребята, я, наверное, кстати, еще сниму по пэт-симулятор. Я наконец-то нашел это лицо. Это на самом деле их очень сложно собирать. Я второе только собирал. Я сегодня, конечно, купил, но все равно их сложно собирать. А, да, это все на это, на 2 раза больше дается, понятно. Ну, наверное, потом с ней вообще буду как боженька фармить, поэтому да. Это круто. Так, перчики, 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 опасные перчики такие прям. Ух. Кстати, здесь есть донат, но извините, я не могу задонатить, наверное, сейчас. Могу. Угу. Когда это видео выйдет на YouTube? Да, ребята, это выйдет на YouTube реально. Это без шуток. Сейчас, подождите, сейчас пройду. Кое-что я просто все-таки забыл, да. Подождите, я еще здесь. Надо кое-что закрыть. Ребят, я вернулся. Итак, что мы, ребята, с вами можем задонатить? За donation. Так, 9 тикетов нет. Я кокосики хочу задонатить. Сколько у меня кокосиков? 10 кокосиков. Давайте попробуем 5 кокосиков задонатить. Донат. Ух, на самом деле, очень страшно. Это что такое? На слабых полях 750 тысяч. Такое, на самом деле, 5 кокосиков потратил. Хотя я их вообще не знаю, зачем взял. Ладно. Просто была секретка, вот собрал. Ну, а что мне еще делать, ребят?
Я даже один раз потратил всего лишь 10 этих маршмеллоу би. Да. Второе лицо, офигеть. Третье точнее. Офигенно, чё они так начали сразу резко выпадать? Это хорошо, да. На самом деле очень хорошо. Я даже не понимаю, зачем я здесь фармлю. Потому что эти поля гораздо круче, по моему мнению. У меня опять дверь не закрыта. Господи. Ладно. Ладно, дорогие друзья. Наверное. Давай тогда это на топовую штуку залезем, чтобы попрощаться с вами. Ё-моё, перепрыгнул я. А хотя, знаете, я могу уже залезть туда. Че я мучаюсь так? Да, блин. Больше ночь. Короче, с вами был я, Дравлер. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И с вами была еще Винди, которая справа от меня. Всем удачи и всем пока!